Началось, когда мне было 6 лет. Это была середина урока чтения, и мне ужасно захотелось в туалет. На самом деле, в том возрасте некоторые дети еще продолжают ходить под себя, и я боялся так опозориться на людях. Я поднял руку и сказал, что мне нужно в туалет. После обычной речи о том, как я должен был сходить на перемене, учительница дала мне ключ к туалету для инвалидов, самому близкому к нашему классу. Была середина 5-го урока, и коридоры были пусты, и для меня выглядели как пещеры. Я тогда еще был очень маленьким. У меня были проблемы с открыванием дверей, так что я минуты 2 проторчал, пытаясь открыть дверь. Когда я сел на свой фарфоровый трон, то услышал стук в дверь. «Занято», – недовольным голосом ответил я. Пауза. Потом стук возобновился. Он стал быстрее и решительнее. «Да подожди ты!» Стук замедлился, и голос ответил. «Впусти меня! Мне нужно войти внутрь!» Тон говорящего был тонким и пронзительным. Говорил незнакомый мне взрослый. Пусть мне и было 6, но я имел неплохое представление о правилах посещения туалета. Главным было, в месте, которое чуть больше шкафа, не должно быть 2 людей одновременно. «Уходи!» Стук вновь усилился, превратившись в неистовый барабанный ритм. Стучавший, кажется, был всего в паре метров от меня. Я слышал все более и более отчаянные крики. «Впусти меня! Просто открой дверь! Пожалуйста!» Тогда я испугался. Стук и крик были такими громкими, и никто не приходил спасти меня. В конце концов, потому что прошло почти полчаса, когда я отказался открыть дверь. Та открыла запасным ключом и отвела меня к директору, и вызвали моих родителей. Я должен был оставаться после уроков до конца недели. Я никогда никому не говорил, что произошло. Это произошло за несколько недель до моей следующей встречи с этим явлением. Я только что отпраздновал свой 7-й день рождения, и моя семья устроила барбекю. Стоял великолепный солнечный день, но как только мы установили все на заднем дворе, уголь отказался гореть. Мой отец попросил меня пойти и взять разжигатель огня из сарая в палисаднике. Внутри было довольно тесно, и я не совсем туда помещался, так что я просто открыл сарай, встал на цыпочки, чтобы достать до цели, а потом закрыл дверь. Стоило мне повернуться, изнутри раздался настойчивый стук. «Открой! Мне нужно туда войти!» Это был уже другой голос, более глубокий, более задумчивый и злой. Я ничего не сказал и отошел. Я понятия не имел, что происходит, но был напуган. Тогда опять изо всей силы ударили в дверь, и я снова услышал голос. «Маленький ублюдок, я тебе зубы повырываю! Впусти меня!» Я был маленький и не понимал, что происходит. Потом примерно через 15 минут постучал мой отец и велел открыть мне дверь. Я провел остаток дня весь тревоженный и все время оглядывался через плечо. Как вы уже догадались, таких голосов было много. Я насчитал по меньшей мере 30. Я слышал их почти каждый месяц. Все умоляли открыть дверь. В основном это случалось сразу после ее закрытия. Как будто эти странные существа следили за мной. Я никогда никому ничего не говорил. Но, честно говоря, я просто привык к голосам. Они всегда заставляли меня подпрыгивать, и некоторые даже смущали. Но я знал, что пока я не открывал дверь, то был в безопасности. К некоторым голосам я привык настолько, что даже давал им имена. Был один, который всегда появлялся у двери дома. У нас было матовое стекло, и я мог видеть силуэт мужчины среднего размера, в какой-то кепке. Он всегда молчал, но иногда засовывал в почтовый ящик конверты с пустой бумагой. Я звал его почтальоном. Этот был одним из самых жутких. Если я пытался поговорить с ним, существо резко поднимало голову вверх, а потом начинало стучать. Я вообще решил не обращать на почтальона внимания. Прошло 20 лет. Я сохранил столько нормальности, сколько возможно. У меня было много друзей, и даже кое-какие отношения с девушкой, с которой я встречался в прошлом году. Неплохо для парня, который просыпался в середине ночи и внимательно слушает, не стучатся ли в дверь. Мои друзья считали меня немного странным, но мирились с этим. Они отличные парни. Я буду скучать по ним. Понимаете, вещи начали становиться страннее. Ну, вернее, страннее, чем обычно. 3 недели назад я проснулся в холодном поту, хотя сам не знаю почему. Насколько я помню, сон был нормальным, когда над всем резко нависла огромная тень. Буквально после того, как я второй раз открыл глаза, ко мне в спальню постучались. Но ненормально. Это был поистине безумный стук. «Кто там?» – закричал я. «Пожалуйста, помоги нам», – ответил некто. Я был удивлен. Это был садистский сердитый голос, как на том моем дне рождения, но он оказался по-настоящему искренним.
Чувствовался также отголосок боли, словно говорящий был тяжело ранен. Я на самом деле хотел встать, но я колебался. Меня никогда раньше не искушали таким образом, всего лишь на открытии двери. Я был как ребенок. У меня в голове застряло одно: что бы за дверью ни находилось, этому должно было быть разумное объяснение. Честно говоря, я в то утро был очень близок от